Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Александр Лазарев на связи прямо сейчас, известный политолог. Александр, приветствую вас. Здравствуйте, рад видеть и слышать. Взаимно. Александр, прежде чем начать наш разговор, я бы хотел, конечно же, да, пригласить всех в комментарии, конечно же, подписаться, телеграм-канал, пока не заблокировали нигде, да, в русскоязычном пространстве, на YouTube-каналы, которые там подсанкционные, которые вот эти вот, но тем не менее, собственно, вещают для вас, поэтому спасибо всем большое, что поддерживаете и участвуете в обсуждении. Старт нашего разговора я планировал иначе, но, знаете, вообще не люблю таких пространных вопросов, но пространные речи глаголит Зеленский в последнее время в череде своих интервью. Вот из свежего он выдал такое, что так Россия не победила, значит Украина победила. Они не изменили государство Украина, они не поставили здесь свой флаг, они, ну, в общем, ничего не добились, поэтому мы уже победители, потому что сбили все карты, все планы. Интересный вообще посыл о том, чего ждать дальше от Зеленского, раз у него такой расклад и такое отношение к победе. То есть разбита страна, инфраструктура, население, демография не считается. Важно, что Россия не одержала вот эту вот уверенную, внушительную победу, и это уже успех. Как расцениваете и о чем говорят вот такие посылы? Ну, метафизические, я бы сказал, философские. Ну, я думаю, что у Зеленского еще очень большое поле для маневра, да, целое пространство. Он может при любой ситуации, при любом ухудшении говорить, ну, русские же не взяли Киев. Да, если, например, потеряют какие-то еще области, значит, мы победили. Потом также можно географически двигаться к западным границам и говорить, ну не взяли же, значит победили. Потом Зеленский, если выйдет где-то и будет находиться на территории Европы, да, и будет говорить, ну я победил, я до сих пор президент, да, в изгнании, да, там какая-то другая власть может быть в Украине, но русские все равно же не победили. Я здесь. Я з народом, и я обов'язково повернусь. Поэтому я победю, то есть я буду побеждать. Вот это позиция Зеленского, и она безгранична, да, у него поле для маневров, ну, прям космического масштаба, межгалактическое, Нью-Васюки. То есть он может придумать все, что угодно. Русские не поменяли в Украине власть. Я, честно говоря, да, миллион раз слышал там разные аргументы, разные объяснения, там, позиций, требований со стороны России. Но я не слышал, например, того, что русские там хотят или ставят себе за цель там, поменять власть или захватить в Киеве. Может быть и ставят, но об этом не говорят. Может, Зеленскому больше, так сказать, понятнее и виднее, чем обычному пересечному громадянину, да. С другой стороны, то есть он может так рассказывать о всем, чем угодно. У нас, говорит, сколько? 60% энергетики выбито, и она невозобновляемая. Но не 90 же, значит, мы победили. Как он говорит, мы зберегли державність. Прости, а что с державностью было бы, если бы ты в 22 году выполнил Стамбул-1? Что было бы с державностью? Я хочу напомнить для тех, кто дальше в этой мантре живет. Значит, Херсонская и Запорожская область были бы в составе Украины. Энергетика была бы целостная. Такого количества погибших бы не было. Вот и державность была бы, когда заключали эти соглашения, после которых приезжал Джонсон, да, и британская разведка рассказывали, как потужно сейчас Зеленский сможет забрать все, что было потеряно до него. Вот. Он мог за собой сохранить гораздо больше. Да, он потерял бы тогда власть. Он потерял бы власть, пришли бы к власти другие политические силы, которые предупреждали еще до Стамбула, до начала войны 24 февраля. Предупреждали, что давайте все-таки договариваться, давайте выполним эти Минские соглашения, давайте решим этот вопрос в пространстве дипломатическом, а не военном. Но сторонники Зеленского, сторонники правих політичних сил кричали: «Нет, ми не будемо здавати свої національні інтереси. Який Донбас в автономії? Ми його так маємо взяти. Итог какой?
Минске плохо, Стамбул-1 плохо, все остальное плохо. Какое количество теперь погибших и потерянных территорий, разрушенных жизней, судеб, семей, городов, поселений, заводов, пароходов и прочего. Это все восстановить невозможно. Это с нуля надо строить. Инфраструктура, которая разрушенная, это не пропагандистские какие-то лозунги. Все эти ТЭЦ строились в Советском Союзе при огромной махине, при огромных капиталовложениях, которые необходимы были для обеспечения большой индустриальной инфраструктуры. Сейчас у нас слово «индустриальная инфраструктура» – это взаимоисключающее понятие. Сейчас благо, чтобы хоть какая-то инфраструктура осталась. И же не вопрос в том, что останется ли аграрная инфраструктура. Об этом уже речь. Тогда у меня возникает резонный вопрос, который должен задать себе каждый человек. Кого угодно можно обманывать и рассказывать все, что угодно. Себя не надо. В чем победа? В сотнях тысячах потерянных жизней, в потерянных территориях, в разрушенных городах, инфраструктуре. В этом победа. Но если такая победа, так я боюсь представить, что для него поражение тогда. Ну, вы же видите, как... Вообще, конечно, очень тяжело с цифрами. Очень тяжело. Потому что, например, сегодня обмен был очередной телами. Я как-то попалась на новость, думаю, гляну, а может быть там что-то изменилось? Нет, все так же. 1000 на 30. То есть стандартная история. Уже даже никто не обращает внимания на эти новости, потому что вот с лета прошлого года, когда вот Стамбул заваривали эту кашу, потом она ни к чему, в общем-то, не привела. Стамбул-2 имеется в виду. Когда договорились об этом. То есть это же налицо. Очередной обмен, очередное соотношение, но как бы себя никто не перестает обманывать, вторя вашему призыву, да, резюмируем. Очень интересно, что сегодня Зеленский, кроме вот этого потужного изречения, что никто ничего не победил, говорит, вот на последнем Рамштайне мы договорились, нам поставили ракеты, и вот сейчас все сбили ракеты. Все ракеты сбили. Прошлой ночью, утром 2 волны было вот этих ударов по Украине. Статистика красноречивая. Значит, 459 целей сбили, 374 беспилотника, 2 противокорабельные ракеты «Циркон», 4 баллистики, 24 крылатые ракеты, управляемые ракеты Х-69. Короче, прям потужно. Смотришь на карту, куда были эти удары, в принципе, да, география похожа из предыдущей, но ужас происходил в Полтаве, объекты энергетики были поражены в Виннице, об этом четко заявляют. И, конечно, удары были приходились, да, в том числе долетало и до жилого массива. В Запорожье 19 многоэтажек пострадало. Но на примере, скажем так, пострадавшей жилой части города Запорожье, ведь мы можем, в принципе, видеть, как, почему страдает мирное население, и тоже уже никто не обращает внимания, никто не спешит ничего опровергать. Вот, пожалуйста, удар по Кривому Рогу люди сняли сами вот этой прошлой ночью. Четко видно, что это не целенаправленный удар, это потом дальше там присматривались, в общем... Ударный беспилотник сбили, он горел в воздухе и, собственно, залетел, наделал много горя людям. Это не оправдание этим обстрелам, это об эффективности системы ПВО. Есть много других видео с прошлой ночи утра, как там со стрелецкого оружия стрелкового сбили прям дрон «Герань», и вот этим все, собственно, радуются. Но мы много раз видели, как Россию, как унижали. Говорили, смотрите, у них ракеты с конвейера. Мы видим по маркировкам, это декабрь прошлого года. Но и Зеленский говорит, с конвейера у нас, вот на Рамштайне договорились, дали ПВО. То есть я правильно понимаю, что вот эта воздушная война, берем только эту компоненту, идет сейчас прям с колес.
то, что дал Запад, условно на вчера, используется сегодня. Россия, ну это Украина, да, вот это так вот заявляет, что у них нет запасов и все идет с колес. Если все с колес, то почему этого ну, никак не может, никто не может этого остановить? Честно говоря, уже 4 года как идут боевые действия в Украине. И с первого дня мы слышим заявления окружения Зеленского, либо самого Зеленского, что у России нет ракет, что они скоро закончатся, 2-3 недели. Это уже юмор, конечно, да, но тем не менее мы все это слышали. И слышали неоднократно. И вообще, да, то есть все, что там в России, экономика уже наладан дышит, производства практически нет, все заканчивается, ничего не работает и ничего не будет. И ракет у них точно нет, это какие-то корейские, китайские ракеты, еще какие-то. Это полнейшая чушь, которая не имеет ничего общего с действительностью, и действительность доказана на практике. Когда прилетает Орешник во Львов, да, и когда мэр Садовой говорит о масштабных разрушениях от этой ракеты, она гиперзвуковая, да, и, то есть ее невозможно сбить, вот. Или время подлета с Архангельска до Львова было что-то там около 10 минут. То есть о чем тогда говорить? Каком окончании боеприпасов и ракет? Есть один важный нюанс, который в данном случае, да, определяет, кто, как и чем ведет войну. Дело сейчас даже не в номенклатуре вооружений либо ракетных систем, а дело в том, что у русских свои ракеты. Вот, Украина получает эти ракеты и средства ПВО от партнеров. Что это значит на практике? Это значит на практике, что когда воля партнеров поменяется, а в данном случае мы видим, например, волю партнеров Соединенных Штатов Америки, как она поменялась, в какое количество раз уменьшение произошло финансовой помощи, финансовой подпитки, да, какое количество вооружений передается, какое нет. Ракеты системы Патриот уже со складов, например, там Германии были изъяты последние, что потом немцы заявили, Вадефули, если не ошибаюсь, сказал, что у Германии уже нет ракет к системе Патриот, поэтому, уважаемые коллеги, ищите их в других странах, либо договаривайтесь с Трампом. Это значит, что в любой момент поставки могут быть прекращены. То есть Украина, Зеленский в этом случае полностью зависит в ведении боевых действий от партнеров. Вот мы видим сейчас эпопея вокруг 90 миллиардов кредита, которые вроде как выделили, но Орбан взял и заблокировал, да, как член НАТО и как член Европейского Союза. Заблокировал. А это что значит? Это значит, что в украинский бюджет, да, там на определенные сферы, 30 миллиардов, которые разбиваются на несколько лет, понятно, они сразу не попадут. Это значит, что 60 миллиардов сейчас, да, которые должны были пойти на военно-промышленные концерны в Европе, тоже пока не заходят. И возникают политические требования. Понятно, там нефтепровод «Дружба» и прочее. Но сам факт не в том, решится этот кредит. Да, он решится, договорятся, его выделят. Не сейчас, так чуть позже. Не суть, дело не в этом. Дело в том, что это наглядный пример того, как зависимость Украины от Европы работает на практике. Когда одна из стран, один премьер говорит: нет, им сейчас давать не будем, мы блокируем, пока не будут выполнены те или иные требования. И все блокируется. То же самое с поставками вооружений. То же самое с разведданными. То же самое со Старлинком. В любой момент меняется концепция, конфигурация, да, идет потеря каких-то зон, которые интересны, например, для той же Британии. Дальше бриты понимают, что более выгодно отпетлять от этого конфликта и больше не помогать. Да? Вот так вот по щелчку пальца, и Украина остается без оружия, без денег, без помощи, без разведданных, без ничего. И это, кстати, отсылка к тому, что Зеленский победил, да, что это перемога. И вот тебя перемога. То есть, да, это практика ведения войны, которая описана еще тысячами годами ранее. Если ты не можешь опираться на свои силы, ты не можешь надеяться на победу в каких-то боевых действиях. Не можешь, ты зависимый. И это необходимо понимать всем. И, конечно, если кого-то успокаивает мантра, что у России заканчиваются ракеты, что Россия сейчас там вот-вот
и конвейеры остановятся, что если какой-то беспилотник прилетит по какому-то НПЗ, то начнется кризис, это все дичь. Если кого-то это успокаивает, живите в мире иллюзий. Да? Но на практике 4 года, мне кажется, это никакая уже не ИПСО, не пропаганда. Они показали возможности и результаты. Возможности, когда у тебя своя экономика, свой концерн работает, и возможности того, когда ты зависишь. Вот и все. Здесь необходимо это понимать. Понимают ли это в Киеве? Я уверен, что понимают. Те, которые принимают решения. Отдают все полностью отчет. На Западе это прекрасно понимают. Но играют очень красивую картину для населения, чтобы население ело это и было Зачем? более спокойно. Ну вот смотрите, тут тоже такой момент. Вот две ремарки по поводу Орбана. Смотрите, какой слабый Орбан. Письмо написал Зеленскому. Говорит, Венгрия не станет на колени перед Украиной. Вот, мол, требует, говорит, давай верни нам дружбу. А Украина уперлась. И там уже и британцы сняли с дружбы, с нефтепровода санкции. Да. Звоночек интересный. Урсула, танцы вокруг дружбы. Понятно, что у Зеленского нет, наверное, задачи блокировать полностью или там, ну, в общем, делать так, что это никогда не возобновится, этот нефтепровод. Контракты подписаны. Значит, будет направляться. Он там сует свои броды. Восстановит. Будет кривиться, плакать, восстановит все равно. Все равно восстановит, но тут задача какая? Сделать так, чтобы Венгрия, ну, это объективная картина. Венгрия пострадала. Как раз в предвыборную кампанию. Короче, Урсулы задача такого нерадивого и нелицеприятного Орбана туда задвинуть, в сторону, отбросить. Чтобы пришел Мадяр, чтобы пришла Тиса партия, и там полегче уже будет. А там дальше потихоньку, ну, как Мадяру уж можно давать будет нефть по дружбе, а Орбану нельзя. То есть это исключительно политика. То, что мы наблюдали 24 числа по поводу дружбы, потом дальше, там же каждый день новая дата. То есть они должны были запустить позавчера, вчера, сегодня, и не запускают нефть через территорию Украины. Это как бы политическая история, да? Но тут же возникает абсолютно переворот сознания. Сегодня многие заметили, как отвечал на вопросы Рубио. Ну, у него был такой короткий брифинг, там, подход, и он, как с позиции Госдепа, выдавал ответы журналистам. Абсолютно разные вопросы. Сейчас Иран, сейчас там Куба, перестрелка была, да, сейчас там остаются же вопросы, нерешенные по Венесуэле. И он, знаете, отвечает как про Украину. Я очень коротко, я не буду полностью цитировать. Смотрите, по поводу Венесуэлы спросили. Он говорит, так им выборы нужны. Им нужны выборы, чтобы власть как бы легитимизировать. Ну, выборы нужны. Без этого никак не получится, нужны выборы. Да ладно. Куба, говорят. Что там с Кубой? Там вот такие моменты. Ну, там Венс всех успокоил, говорит, не-не-не. То есть это не казус Бейли, там инцидент произошел, постреляли, поубивали там друг друга пограничники с какими-то американцами на катере. Ну, то есть успокойтесь, говорит Венс, не надо разгонять, никто там ничего не будет предпринимать, тем более сейчас там с Ираном веселые вещи. Тронулся с Крита Джеральд Форд и, в общем, двигается туда, в сторону Восточного Средиземноморья, туда ближе к Израилю. В общем, что-то затевается. Очередной день подряд. Рубио говорит про Кубу. Невозможно существование вот такой модели экономики. Это тоже про Украину. То есть выборы, экономика. То есть слова «Украина» там нет в заявлении, но эти заявления четко ложатся на украинскую действительность. Понимаете? А по поводу России и вовлеченности говорит же потрясающие вещи. Значит, мы санкции против Украины не вводим? Не вводим. России оружие не продаем? Не продаем. Ну, значит, мы как бы... Нейтрально. А могли бы, понимаете, а могли бы. И тут у всех как бы и упало, забрало. Понимаете, смотрят, в смысле. А это глава Госдепа, ну, который препарирует этот стандартными формулировками, умирают 7-8 тысяч человек в неделю, солдат, в общем, мы против смертоубийства. Что это означает на фоне вчерашнего короткого разговора Трампа и Зеленского, и насколько вот США сейчас являются вот этим ключиком или отмычкой к вот этому замку войны?
означает, что вчерашний короткий разговор Трампа и Зеленского был настолько же короткий, как политическое будущее Зеленского. То есть, по сути, да, то заявление, которое сделал сегодня Рубио, да, оно очень красноречиво отображает весь смысл вчерашних переговоров и разговоров. Вчера, судя по всему, да, вот так вот по косвенным признакам, Трамп объяснил Зеленскому, что он прекрасно понимает его иезуитский подход, вот, его попытки говорить «да», а потом делать все наоборот и не двигаться в той парадигме, которую описывают американцы, и Рубио это очень четко объяснил. Намекнули на то, что могут вести санкции против Украины. Дело же не в том, что они не ввели. Он сказал, мы не ввели. Но подтекст, да, дипломатическим языком, если переводить его на наш человеческий, обыкновенный, это значит, что, уважаемые, мы можем ввести против вас санкции, а то, что мы не продавали оружие России, так поверьте, мы можем и России оружие продавать. Как бы это сейчас абсурдно не звучало, но поверьте мне, еще 2 года назад также абсурдно могло выглядеть и звучать похищение президента другой страны. Похищение могло бы тоже звучать очень абсурдно. Встреча президента США и президента России на территории Аляски, объятия, рукопожатия, улыбки, какие-то тайные переговоры, потом желание общие инвестиции сделать на несколько триллионов, да, а потом построить еще и подводную коммуникацию между Северной Америкой и Российской Федерацией. Тоже бы звучало абсурдно. При президентстве, к примеру, Байдена, при власти, к примеру, глобалистов. Это выглядело бы, сродни, не знаю, там, полета на самолете в космос. То есть какой-то непонятной мифической дичью. А сейчас это реальность. И Рубио, который не является таким ярым критиком, да, либо громче всех выступает против Украины или этой позиции нет, он наоборот и занимает в окружении Трампа более сдержанную, взвешенную позицию. Я понимаю, если бы об этом сказал Венс, который откровенно, искренне испытывает негатив к Зеленскому, он это не скрывает. Он к нему относится пренебрежительно и публично об этом неоднократно упоминал и говорил. А это, говорит, Рубио, человек, который более сдержан в этом всем. Он говорит, что могут быть санкции. Мы их не ввели, конечно, да, но можем, если что. А причина, Александр и уважаемые зрители, выше крыши. Первая причина, как в песне, да, это хищение Нет, тут же очень важно цитировать до конца. Первая причина – это ты, а вторая – все твои мечты. 100%. Так вот, первая причина – это хищение денег американских налогоплательщиков. Вот в чем дело. Налогоплательщиков, которые зафиксированы в пленках, в делах НАБУ и САП. Это все подтверждено. Дальше, да, я уже не могу серьезно дальше об этом говорить, но сам факт того, да, все его мечты. Мечты облапошить американцев, сорвать выборы Трампу, которые должны в ноябре состояться, помочь приходу к власти демократам и продолжать еще 3 года войну в угоду Британии и укрепления этой геополитической оси. Это его мечты, которым не суждено воплотиться в реальность. Они также провалятся, как и остальные чаяния Зеленского. Об этом Рубио говорит. Это очень важное заявление. Я, честно говоря, не знаю контекста, как и никто из нас, да, то, о чем говорил Трамп с Зеленским, но, судя по всему, разговор был очень тяжелый именно для Зеленского. Ему объяснили его место и его возможное будущее. У себя в телеграм-канале, кстати, подписывайтесь на телеграм-канал Александра Лазарева, на мой телеграм-канал я там с другой песней провел аналогию. И клип такой очень знаменательный. Там, понятно, была такая песня группы Тату «Полчаса». Длился полчаса разговор, и там любовь неразделенная, бомба, карусели, вот это все, да, это очень яркие картинки, яркие образы, как раз-таки к этой сегодняшней ситуации они подводят. Очень важно понимать, что Украина потеряла главное – трезвый рассудок. И, если так суммировать вот эту беседу Зеленского и Трампа,
И вот какие-то шаги, да, вот он же как, Трамп согласился. Ну, мы с американской стороны не поняли, на что согласился Трамп. Сейчас предполагают, что, наверное, там опять Зеленский поедет к Трампу, они там будут лично уже о чем-то говорить. Но то, что мы имеем информацию какую от Зеленского, то, что Умеров сегодня пересечется с Уиткофом, это типа будет украинско-американская часть, а дальше, в ближайшее время, в начале марта, опять трехсторонняя встреча. Вот снова. И переговоры эти входят уже в какой-то такой этап, по крайней мере, так видится, да, там приперли на 24 числа Уиткофа к стенке, а я прям утверждаю, что его приперли к Уиткофа к стенке. Ну, он как, в каком плане? Его включили на заседание в Киев, и, видимо, задали какой-то прямой вопрос, там, поддерживаешь ты, вот ты, Витков, за или против встречу Путина и Зеленского? И он, понятное дело, понимая там, где он, понимая, как он, очень деликатно говорит, что, в принципе, да, вполне возможно, пожалуйста. То есть финальная точка будет поставлена на саммите лидеров. И Зеленский, собственно, дает эту. У нас новая история. Кто помнит вообще вот эту тему с 21 пункт, да? А он же его пытается навязать. 21 пункт, 21 пункт. Ну, сейчас уже не выгорает, все. То есть пункты уже никто не считает. Сейчас все уперлись в Донбасс и, собственно, вот эту картину продвигают. Точно так же и с этой встречей. Вот встреча лидеров должна все решить. Все должна решить встреча лидеров. В Москве дают очередной сигнал. От Пескова вчера говорит, да, хорошо. То есть точка жирная может быть поставлена вообще. Но мы финализируем все на этой встрече. До всего, как мы понимаем, когда Киева-Рачки. Но если Зеленский хочет встретиться, поговорить предварительно, да, то есть что-то решить, приезжай в Москву. Опять его как бы зовут в Москву, но понимая, что никто в Москву не поедет. Как вы относитесь к вот этой истории? Сколько здесь цыганского гипноза вокруг встречи Зеленского, Трампа, Путина или Зеленского и Путина? То, что они сделали, да, по отношению там к Уиткофу, да, в неудобное положение поставили, да, вынудили там что-то говорить, что он за или против, это может обернуться потом, что Зеленскому тоже перед выбором поставят, или Уиткоф, или Трамп ему два стула покажет и спросит, на какой сядет, а на какой Ермака посадит. Вот. И будет тогда Зеленскому очень отчетливо понятно, как себя можно вести и с кем. Потому что Уиткоф – это не просто не последний человек в США, он не последний человек в мире. Это очень влиятельный человек, даже вне зависимости от того, что он уполномоченный там, да, президентом США. Он и без этих полномочий довольно-таки влиятельный бизнесмен и известен во всем мире. Его уважительно принимают в различных странах. Поэтому понты, да, криворужские, которые пытаются Зеленский и его окружение колотить с этими людьми, они так не работают. То есть это будет иметь совсем обратный эффект. Просто американские капиталисты, такие как Уитков, они умеют ждать и умеют давать ответ чуть позже, да, когда ожидать этого ответа никто не будет. Что касательно заявлений, что может решить встреча президентов, Москва в этом смысле это такой политический юмор, да, который они говорят, приезжай, значит, в Москву, гарантируют тебе всю безопасность, надо встретиться с тобой Путин, кто угодно, Бортников, Путин, с кем хочешь, с тем и встретишься, да, и все с тобой будет хорошо. Понятно, что Зеленский туда никогда не поедет, вот, по своей воле, вот, и, А по воле Трампа может? По воле, если Трамп его привезет, разве что, не знаю, вряд ли. Причем привезет так же, как и Мадуро привез Соединенные Штаты, потому что именно по такой воле только он может поехать. Иначе никак. Вот. И это в Москве прекрасно понимает. Но я уже миллион раз говорил, еще раз повторю, истина не тускнеет от повторения в дипломатической плоскости, на международном уровне. Встречи лидеров воюющих государств происходят только тогда, когда есть предмет подписания договора. Больше ничего, никакие обсуждения между лидерами воюющих государств не ведутся. Это правило такое. Подписывают уже договор, то есть мирный. До этого переговорные группы должны все согласовать. Вот что Зеленский хочет, когда говорит о том, мне нужно встретиться с Путиным. Чтобы что? Вот ты приезжаешь на встречу с Путиным и говорит, нет,
Границі 91-го року, і все, да, то есть, ну, и зачем это Путину? Вот просто на логику, да, мир логичен. То, что не логичен Зеленский и его окружение, но мир логичен. Никто не будет с ним встречаться просто так и тратить свое время. Более того, это еще и ударит по определенным идеологическим позициям, если с ним будут встречаться. Поэтому встреча может быть тогда, когда будет подписание чего-либо. И то, Путин заявил неоднократно, что нужно подписывать с легитимным органом, да, которым он не признает Зеленского. А это значит, что необходимо провести электоральные процессы определенные в Украине, чтобы орган был легитимным. Либо это должен быть там глава Верховной Рады, который более-менее, да, по мнению международных партнеров, является плюс-минус легитимным. Зеленский в этом смысле, он и гарантом не может быть подписанных договоренностей. Потому что если с ним что-то будут подписывать, то это противоречит предыдущим публичным заявлением одной из сторон, которая говорила, что, ну, а если подписать, а потом придет новая власть, откроет Конституцию, скажет 5 лет президентский срок, а он был 7-й год при власти, соответственно, все его решения по истечению 5-летнего срока являются незаконными, а значит, отменяются одним указом. Может такое быть? Да, вполне логично, вполне может. Поэтому Зеленским даже подписывать никто ничего не будет. Что это значит на практике? Это значит, что никакие встречи на уровне лидеров невозможны. И все. Мы можем это миллион раз обсуждать, разные примеры приводить, но этого не будет. Это не из-за того, что там кто-то чего-то хочет или не хочет. Так мир выстроен, такие правила игры. Они не меняются уже столетия. Ну, вот смотрите, отрицание объективной действительности – это вот тренд последнего сезона. Вот мы поговорили об обстрелах. Ужасный на самом деле обстрел. Это Да. действительно большое горе. И все понимают, что это обстрел. Ну, в общем, будет еще. Да, то есть, опять, очень важно, пока играются игры, да, играются игры вот это акторами, страдает Украина. Ну, то есть, пока вот никто не принимает этого решения. Тонкий голосочек Буданова в РБК Украина прозвучал о том, что мы не можем стрелять по Путину, Путин не может стрелять по Зеленскому, потому что идет переговоры, и мы должны соблюдать правила. Но это он обращался как бы не про Россию комментировал, а про Украину. А мы видим очередные мероприятия там, с терактами, да, прокатились серия терактов по Украине, в России сегодня были там задержания, превентивные какие-то мероприятия. То есть мы видим, что как бы Буданов, вообще его еле слышно, и никто не обратил на это, собственно, заявление. Но все зато обращают внимание на Стерненко. Вот, пожалуйста, его публикация. Значит, он перепостил вот эту историю о том, что нужно больше ракет, перепостил, да, вот, собственно, украинский контекст, что там в украинских воздушных силах. И сегодня перемога. Во время последних воздушных нападений существенно возрос процент сбития вражеских крылатых ракет, растет и число перехватов ударных беспилотников. И это только начало этих системных изменений по повышению эффективности использования ресурсов Минобороны. Он же советник в Минобороны. Понимаете? Поэтому только начало, дальше будет еще лучше. А все так сидят и смотрят, елки-палки, Стерненко, а ты каким боком? Но он же хвалит вроде как, да, лучше становится. Вы что, не заметили? ПВО лучше работает. Мы лучше смогли, мы вот больше смогли. Правда, тут еще один нюанс есть, важный, насколько я так полагаю. Вчера... Но это же у нас все забывают, что говорили вчера. Другой советник, который в одно время стал у одного и того же Федорова советником, публикует другие материалы. Он показывает нам Харьков. Вот эта вот леска, которая запуталась в деревьях, вот это вот сам дрон, да, небольшой, но ударный FPV-дрон на северной границе, в городе на севере Харькова уже прилетает. И с этим мало кто что может сделать. Так лучше стало или хуже у Федорова с такими-то советниками? Я думаю, лучше некуда. Да? Я вспоминаю ситуацию, которая была во время Вьетнамской войны, которая, значит, власть местная
публично высказалась, что американские самолеты сбиваются с помощью стрелкового оружия, которое держат в руках героические вьетнамские женщины. Вот именно они сбивают со стрелкового оружия, с винтовок, значит, американские самолеты. На что советская сторона отреагировала, которая на самом деле занималась, да, этими вещами и средствами ПВО и, собственно говоря, сбитием этих самолетов, сказала, так, может быть, вам вместо ПВО и контингента просто несколько вагонов винтовок поставить, и вы будете сбивать тогда все ракеты, самолеты, которые летают над вашим пространством. Мне кажется, это очень резонно может прозвучать ответом от некоторых европейских партнеров и от Америки. Это первый момент. Насчет того, как сбиваются ракеты на территории Украины, давайте вспомним, сколько, год назад или полтора, может быть, как Кличко фотографировался на фоне сбитого кинжала, да, то есть сбили кинжал российский, вот обломки, сейчас мы точно там проведем фотосессию. Я вспоминаю, был такой фильм, называется «Свой человек в Гаване». Шикарный фильм, годов 80-х, наверное, как один из то ли британских, то ли американских граждан, находящийся на территории Гаваны, был завербован англосаксонскими спецслужбами, и он должен был давать какую-то информацию. Вот он постоянно давал чертежи не ракет, а секретного хранилища, где разрабатывают кубинцы секретные ракеты. И он просто брал чертежи пылесоса, да, и подавал это как будто какая-то карта, какой-то аппарат секретный. И вот там они разрабатывают. И разведки несколько лет давали ему на это деньги, кормились этой информацией, а в конце, когда выяснили о том, что это никакое там не секретные разработки кубинских спецслужб или советских, а просто чертежи пылесоса. Они взяли за голову и думали, что с ним делать. Да? Одни говорили ликвидировать, другие посадить. И самый главный сказал наградить, дать ему медаль. Потому что если мы его посадим, мы признаем, что мы 2 года, разведка целая, гонялись за чертежами пылесоса. Это ответ на то, как сбивались кинжалы. Если бы кинжал был сбит, как гиперзвуковое вооружение, его бы сразу же исследовали бы на Западе, да, и создали бы какие-то аналоги, поняли бы, как оно работает, и об этом шумели бы все. Поэтому Стерненко в данном случае повторил бравый подвиг Кличка, который заявил о сбитии кинжалов. Дорогие друзья, я хочу, чтобы все понимали, если есть такие возможности сбивать, значит, российские ракеты, тогда у меня возникает резонный вопрос. Почему долетают ракеты до объектов энергоинфраструктуры? Почему локомотивы выбиваются? Да? Почему другие инфраструктурные объекты сокрушаются в крах полностью? Почему Зеленский, который выступает в Европе, говорит, что самое страшное, что можно услышать, и я его это слышу, это доклад о том, что у нас закончились ракеты ПВО. Чем тогда сбиваются российские ракеты? Возникает у меня резонный вопрос. Если Зеленский говорит о том, что ракет ПВО не хватает, и они заканчиваются, если американцы их не передают, а Вадефуль, как мы уже упоминали, говорит о том, что и в Германии на складах их уже нет. Поэтому подобную дичь они могут гнать еще долго. Но я думаю, что люди видят на местах, что на самом деле происходит. И как браво работает Министерство обороны. Работает Министерство обороны только в одном направлении. Это мобилизация украинцев. Да, и объявленная мобилизация тем же Федоровым, что 2 миллиона необходимо поймать. И именно эти грамотнейшие советники, я думаю, и Федорову, и Зеленскому, говорят бить в цель, что нет никакой бусификации, и все это искусственный интеллект. И Зеленский на голубом глазу выходит и говорит, что это все Мосфильм, Кремль, и вообще режиссировал это все Михалков, да, и ничего подобного этого нет на практике. У нас нет проблем с мобилизацией. Единственное, с чем они справляются, да, в кавычках, это с пакованием людей на улице и с нарушением прав человека, базовых прав человека. Что касается ПВО, если все так хорошо, то тогда почему эти вопли звучат на международном уровне? Ну, вы знаете, по поводу, скажем, бусификации, и мы с вами неоднократно говорили, это все очередные ужасающие случаи, приходят видео, подтверждения. Ну,
все же сгенерировано, все же нечестно. А, Опять стреляют в спину, в сторону, в воздух. Не подтвердилась ситуация в Кривом Роге. Ну, там официально вышли, сказали, да нет, это просто отмутузили хлопца. Он ключицу сломал, сознание потерял, поэтому так долго лежал. Его не застрелили. Это все фейки. А что случилось? Ну, там, да, с ножом отец и сын порезали, ну, вот, ТЦКшника. Короче, пострадал один ТЦКшник. Пострадал один человек, ТЦКшник, понимаете? То есть у нас ТЦКшники люди, а эти не люди. Я в тему бусификации хотел бы переадресовать для вас вопрос зрителя. И спасибо большое, что шлете вопросы и оставляете их, и в предложку шлете на электронную почту, и вообще поднимаете темы, общаетесь с нами, уважаемые зрители. Всех призываю так и делать. В общем, вам не кажется, что скоро появятся города или поселения, где обычные рабочие люди будут нанимать демобилизованных солдат для своей защиты от ТЦК и полиции? То есть, грубо говоря, скажем так, крышу, да, крышу себе менять. Мы с вами знаем, что пенсии у военных маленькие, а тут как вариант ну, такого анклава с защитой. И с Украины выезжать вроде как не придется, да, и не популяризируешь, собственно, ну, не попутешествуешь все-таки, да, но с другой стороны, страна не может существовать только на военных, рабочие тоже нужны и в разных профессиях. Как в семействе пчел, есть солдаты, есть рабочие, это не банда, это защита от узурпаторов власти. Вот такая краина мрей Зеленского. К этому, мол, идет. Что скажете на вопрос зрителя? А насчет того, будут ли нанимать военных, здесь, мне кажется, скорее нет, чем да. Но насчет самоорганизации людей, да, сначала в домах, потом на улицах, потом на районах, будет самоорганизация. Возможно, люди создадут какие-то структуры, да, понятийного характера, договорившись на районе друг с другом, кто будет патрулировать, кто будет защищать, то есть кто будет не пускать сотрудников ТЦК на территории того или иного квартала, района, поселения для того, чтобы защитить свои права. Это объективная реальность, это объективное будущее, которое срабатывает тогда, когда государство теряет свои функции, когда общественный договор, который, по сути, заключается между людьми и государством, что государство защищает их права, и если один государственный орган нарушает права человека, то всегда существует другой, в который человек может пожаловаться, да, и этот орган защитит его. В данном случае, когда ни один орган не защищает людей и не работает на защиту людей по своим прямым обязанностям, которые у них в уставе прописаны, то тогда люди сами начинают организовываться и давать отпор этому органу как чужеродному элементу их общественного строя. Да? Условно говоря, как мы уже сказали, дом, двор, улица, район, поселение. Именно к этому все и идет. А с учетом того, что в начале боевых действий бесконтрольно было роздано огромное количество стрелкового оружия, с учетом того, что сейчас в Украине свыше 700 тысяч мужчин находятся в СЗЧ, и больше чем половина из них ушли туда со стрелковым оружием и с боекомплектами, то к чему эта самоорганизация может привести, я думаю, в первую очередь нужно задуматься тем, которые считают, что поймали Бога за бороду, да, и что народ им ничего сделать не может. Значит, выборов нет, у права на народ есть ТЦК и полиция, народ безмолвствует, и можно делать, что хочешь. 2 миллиона еще нас привести, да, не вопрос. Надо будет несовершеннолетних призывать, будем призывать. Надо будем забирать мужиков из Европы, заберем. Закончатся мужики, нужно будет женщин призывать, призовем женщин. Они считают именно так. Но при такой ситуации будет самоорганизация. Я хочу напомнить, да, это украинская история, часть украинской истории,
как появился казачина, запорожские казаки, да, под влиянием чего они появились, кому они изначально подчинялись, никому, да. Потом это была самоорганизация, потом, конечно, это была сила, да, с которой договаривались, потом они входили там в состав империи и прочее. Но появилось это потому, что люди уходили, да, и между собой начали создавать вооруженные коллективы, которые могли себя защитить и прокормить. Обобщенные, просто говоря. Я сейчас не будем в детализацию вникать, что там и преступники были и прочее. Это всем известные факты, но сама суть. И к этому сейчас украинская власть и подводит украинский народ. Но им на самом деле наплевать, потому что у них 3 года – это та задача, сколько им необходимо продержаться. За эти 3 года всеобщая самоорганизация произойти не может. Плюс они увеличивают количество силовых структур, то есть количество служащих в силовых структурах, которые будут покупать, запугивать, физически воздействовать, да, или еще как-то воздействовать на настоящих буйных, которые могут стать вожаками этой самоорганизации. Для того, чтобы либо контролировать, либо аннигилировать. Вот и все. То есть такой подход будет. Но могут ли нанимать? Скорее всего, будут просто привлекать. И те, которые имеют боевой опыт, они могут возглавлять эту организацию на любом из уровней поселения. Вот к чему идет сейчас Украина. То есть говорить о существовании государства в 21 веке со всеми институтами и отлаженной работой не приходится. Будет анархия. Потому что когда государство теряет свои функции, эти функции подбирают люди. Понимаете, столкновение с реальностью, оно, конечно, переживает этап какой-то, знаете, интерпретации. Вот по состоянию на 25 число, то есть на вчера, появилась вот такая карта, да, как бы инфографика такая, да, очень интересная, как бы меленько, но, в общем, по процентам территории. Вот если, допустим, по ней погулять и прогуляться, то видно, что Сумская область там 0,98% там, и километраж. Значит, площадь ЛДНР Запорожской и Херсонской областей, которая под контролем ВС РФ, от общей в феврале составила 83%. Как бы это вот как считать, да? И тут Харьковская область чуть больше, чем 4,5%. Днепропетровская там 1,25%, 398 километров. Там Николаевской, да, чуть-чуть, да, есть за счет, понятно, да, Кинбургской косы. И вот и наоборот. Херсонская область 72,5%, Запорожская 79%, Донецкая область, это же ДНР 81, более 81%. И Луганская область там держится там чуть-чуть, 0,33%, это, собственно, под контролем Украины, Луганской области. Интересные цифры, просто мы забыли очень такие простые правила. Это вот как в спорте, да? Значит, в спорте. То есть сколько ты достиг, сколько добежал, быстрее, медленнее, больше веса толкнул, меньше, победил, не победил. То есть тут все однозначно. Даже вот эти процентаж, да, вот все трактуют в свою пользу. Мы с этого как бы начинали, с победы. Но я еще не видел такой дичи, которую устроили сегодня в политике. Политики и спортсмены. Значит, Гераскевича сегодня позвали в Раду. Все с ним фотографируются, шлем фотографируют. Это прям что-то с чем-то. Он положил на трибуну парламента этот шлем, набивший всем оскомину, да, и уже как бы тошно от этого, но тем не менее он положил его и выступил. Начал выступление с того, что вот я смотрю, здесь вас как мало, да, у меня даже больше посещений Рады, чем у некоторых из вас, ха-ха-ха. Как бы и все так, кто посмеялся, кто-то похлопал. Вообще встречали его, конечно, овациями. Давайте фрагмент этого выступления посмотрим. Слушайте, как Зеленскому в Европарламенте. Вот прям смотрите, прям параллели четкие.
Ще раз дякую всім за підтримку, за запрошення. Героям Прям и героям слава, и встают ему, стоя аплодируют. Слушайте, так что он же такого сказал? Вот это же очень... Вот он уже как бы про единство, про шлем, и вот как бы прощаясь уже там героям слава, все встали, хлопают, и он выдает очень интересную... Ну вот, собственно, зачем он сюда и пришел. слава. Також не досить важлива історія – це очищення України. Очищение Украины. Слушайте, ну вроде уже и выступил, и овации, тебя уже встали, провожают. Уходи уже из-за трибуны. Молодец, хорошо выступил, гордость наша. Но очищение нужно. О каком очищении речь? У нас є декілька представників від України, які знаходяться в МОК. І зараз я говорю про пана Бубку, який досі носить звання Героя України. І насправді мені соромно, що він носить це звання. Він не має його носити. Людина системно знищує Україну, він торгує з окупантами, він допускає російські прапори в організаціях, які він очолює. Людина і справді підігрує Росії. І коли він носить звання Героя України, яке зараз здобувається буквально частіше всього, його дають зараз посмертно, це неприпустимо. І з цим ми також маємо боротися. Тому закликаю також посприяти тому, щоб пан Бубка був позбавлений. В общем, чтобы он был, да, лишить его звания Героя Украины. По поводу Бубки. О нем там пишут, что бизнес в Донецке, российские подрядчики, сам он как бы, ну, он величина олимпийская, сравнивает уже медали, он олимпийский чемпион 10 раз, или сколько, 11 там Европы, мира 10, прыжки с шестом, легенда украинского спорта и человек, у которого 0 медалей, 0 чемпионатов мира, 0 на санках на своих он добился, в общем, говорит, забираем у него Героя Украины, потому что у него неоднозначная позиция, и такой вот он весь молчит и денежки зарабатывает, а у него вот Герой Украины есть, а сейчас героев вручают посмертно, и, в общем, и вот в таком духе. Явно политический заказ, явно это вот попытка придание какого-то веса, вот он вспоминает Бубку, наезд Гераскевича на Бубку. Как вы оцените? Ведь потерялось, вот почему я начал с территорий, проценты, да, сколько процентов? Да плевать, сколько у тебя медалей, важнее, какой у тебя шлем. Да, шлем у него козырный, судя по всему, да, и ну, я прослушал это все, честно говоря. Ну, дурачок, что с него возьмешь, да? Он то плакал, то смеялся, то щетинился, как еж, он над нами издевался, но сумасшедший, что возьмешь? И таких сумасшедших, как этот мальчик, который, я даже не знаю, в чем его заслуга, что его Зеленский в свое кино включил, да, которое он показывал на 4-ю годовщину начала боевых действий. Там этот Гераскевич, шлем его. Вот. Чего он такого в жизни добился, если у него хоть какая-то медаль, да, кроме как школьная, может быть, и то не факт, раз он на санках гасал постоянно, вряд ли он в школе учился хорошо. Но это я здесь не берусь судить, я не в курсе. Но сам факт того, кто этот человек и что это человек, ну это не важно. Важно то, что это проект. Гераскевич – это проект, такой же, как проект любой другой спортсмен, из которого пытаются слепить политика. Или такой же проект, как не окончившая школу Грета Тунберг, которая миллионершей стала, 18 миллионов у девочки официально на счетах за ее активистскую позицию. Гераскевич выступает в парламенте и рассказывает. Более того, он не просто критикует Героя Украины, олимпийского чемпиона, у которых свыше 10 золотых медалей, если не ошибаюсь, да, ну, действительно, человек большого масштаба Бубка, вот, в украинском спорте, который прославлял Украину на всем мире, критикует какой-то мальчик, который даже не поучаствовал в Олимпийских играх. Я, честно говоря, слежу за тем, что он делает, и слежу за его публичными дебатами с Толей Шарием. Да? И Толя предложил ему деньги, передай семьям
которые тебе дали. А я напомню, для мальчика дали 2 миллиона гривен один телеканал, еще 2 миллиона гривен другой телеканал. Один очень большой бизнесмен-олигарх дал 10 миллионов, вот, и еще несколько миллионов грузили. Но мальчик в отказную идет, он не готов передавать никому никакие деньги. Это же ему дали. За что, спрашивается? Может, он герой, давайте ему дадим героя Украины. Он говорит, давайте Бубку лишим героя. Я тоже так считаю, что при нынешних раскладах у Бубки надо забрать героя и вручить Гераскевичу, потому что именно подвиг Гераскевича тянет на геройство в этой власти, да, и в окружении Зеленского. Только такие сейчас достойны носить это звание, по мнению того же Гераскевича и Зеленского, и всего окружения, и Пинчука, и других очень уважаемых олигархов украинских, которые вкидывают баснословные деньги на то, чтобы этот мальчик, который два слова связать не может, прокатавшийся на санках, да и не получив ни одной медали, выступил в украинском парламенте для того, чтобы этот мальчик встретился с Зеленским, для того, чтобы этот мальчик встретился с Борисом Джонсоном. Мне кажется, следующим должна быть президентша Белоруссии... Тихановская. Тихановская, да. Вот теперь с ней надо встретиться, и тогда це буде дуже потужна підтримка. Хотя рассказывают, что он там уже с Каспаровым как-то трется. Я думаю, до Тихановской уже недалеко. То есть, дорогие друзья, я хочу, чтобы вы понимали, что этот мальчик Гераскевич – это определенно политический проект. И с него лепят такого спортсмена, который отказался от победы, да, потому что он же, наверное, подает себя как человек, который мог бы победить в Олимпиаде. Хотя я читал различные прогнозы о том, что он в 10-е место даже бы не взял по его способностям. Там люди как-то проводили анализ, вот, ссылаясь на этих экспертов. Вот, он отказался от победы, и он за честь и гидность Украины выстоял. Так если ты такой героический парень, если ты отказался от победы, значит что? Ты выступать уже в будущих Олимпиадах точно не сможет. Олимпийские игры через сколько? Через 4 года следующие или 5 лет. Так вот эти 4 года, уважаемый, а давай-ка ты пойдешь в военкомат и добровольцем поедешь на передовую. И там весь свой патриотизм покажешь и докажешь. Ведь, насколько я понимаю, на шлеме фотографии тех спортсменов, которые погибли непосредственно в рядах вооруженных сил Украины. Так вот, если ты хочешь их поддержать, да, там почтить их память, так давай. Военкоматы открыты. Зеленский же говорит о том, что нехватка людей. Чем ты лучше обычного мужчины, которого вытянули из подъезда, и дети его бежали босиком с криками «Папа»? Чем этот Гераскевич лучше? Что он сделал такого для страны, что он должен выступать в парламенте, ему все аплодируют, и он должен рассказывать, сколько кто из депутатов ходит на заседание, потому что он, наверное, ходил бы больше. Может, правда, выборы сейчас не проводят, и он не успел когда-то в списке «Слуга народа» войти, потому что там таких Гераскевичей подавляющее большинство, 99% из всех фракций. Вот. И сейчас он начинает рассказывать. А еще Бубка плохой, Мох плохой, все плохие. Он красавчик. Меня волнует следующий момент, что сейчас мнение этого мальчика будут подавать как нечто великое и высокое. В этом-то вся проблема сейчас общества находится. И я уверен, что определенный процент украинского общества, я думаю, даже не на уровне статистической погрешности, действительно будут считать его мнение значущим и действительно будут считать, что Гераскевич – то герой Украины. Так вот я говорю, герой, выступаешь за ВСУ, за все, так иди воюй. Что ты там героически по Киеву гуляешь? Иди на фронт, покажи свой героизм. А через 4 года будет Олимпиада. Я думаю, тебя демобилизуют и отпустят. Или в увольнение поедешь. Ну, если ты такой. И победишь в этот раз. Может, победишь. Вообще, конечно, это ужас. Как... Ну вот смотрите, это же абсолютная история. Вы как человек, который изучает политику, политологию, человек, который, профессионал, вы же понимаете, о чем речь. То есть этот Гераскевич выходит и начинает свое выступление с того, что плюет в парламент. Нет, они там, правда, все такие. Действительно, тут можно с какой-то стороны там поддержать, что это... Но ты... вообще, как бы, я просто так должен... справедливо, да, что выступление с трибуны парламента
это честь человека, который, правда, он ничего не добился в спорте, он добился в пиаре, вот этом всем, и то это была раскачка централизованная. Но какой бы он ни был, этот парламент, это честь. Когда человеку дают, не знаю, грамоту Верховной Рады, это честь. Это признание заслуг в какой-то профессиональной, награду какую-то, да, вручает президент, смотрите, это как бы, это грамота Верховной Рады, это, награда государственная, это, то есть, это, причем всегда было неважно, кто в этот момент спикер Верховной Рады, кто президент, кто, может быть, самый, последний человек, Поруби, еще кто-то там. Вот понимаете, о чем я говорю. А он начинает свое выступление с того, что он плюет в эту власть. Плюет. В последнее время на власть плюют, похоже, все. Выходит рейтинг доверия и, собственно, недоверия разным персонажам украинской политики. Ипсос ее проводит, эту социологию. Значит, внимание, о чудо, Залужный и Усик лидируют в рейтинге доверия украинцев. Зеленский, внимание, на 4-м месте. Результаты показали, что 2-е место чемпион мира по боксу Усик, у него показатель доверия 56%. 3-е место в рейтинге занял Кирилл Буданов, глава офиса нынешний, 55%. У Зеленского 4-я позиция, 49% опрошенных ему доверяют. В то же время именно у него самый высокий уровень недоверия среди лидеров, это 38%. Социология вышла и вышла. Казалось бы, можем с вами порассуждать. Это ваш хлеб, да, то есть вы профессионал в этой теме, и можно было закончить на этом вопрос, и вы бы прокомментировали рейтинг Ipsos. Но я хочу продолжить этот вопрос. Простите. Значит, офисный СБУшный, официально СБУшный телеграм-канал, миллионник или двухмиллионник, публикует антикриз по этому делу. Почему СБУшный? Потому что хозяин этого, в том числе телеграм-канала, он в составе СБУ, он выведен за учет, то есть СБУ, в штате СБУ, внештатный СБУшник, хозяин этого телеграм-канала. Значит, в чем антикриз? Значит, они приводят, скажем так, исследования, вот что это за Ipsos, что это за... Не что за рейтинги они обсуждают, а что за Ipsos. И, в общем, рейтинг Залужному, 1-е место, это вообще какая-то контора, которая изучает украинские вопросы только с 25 года. Значит, по имеющейся информации, после полномасштабного вторжения в России продолжало работать подразделение Ipsos Комкон. 22-23 год Ipsos проводили только в России опросы о потребительских привычках, трендах. По имеющейся информации, в начале 26 года 80% акций подразделения Ipsos Комкон было выкуплено российской инвесткомпанией «Прямые инвестиции». Короче, россияне состряпили рейтинг Залужному. Не верьте, говорит нам... в общем, имущество, давайте я так выражусь, имущество СБУшника, да? Имущество СБУшника телеграм-канал говорит, что Ipsos — это россияне, и россияне работают на Залужного. Ох, какие интересные перипетии! Как прокомментируете? Так они правы, получается. Ipsos – это на манер еще имперский. Вот когда-то, да, в царской России знать говорила там не «да», а «дас», добавляла букву «с» в конце. А тут получается Ipsos. То есть и на имперский манер. Поэтому здесь я вынужден согласиться с этим телеграм-каналом, что это реально происки Кремля и ИПСО. Вот. Получается так. Именно так и никак иначе. Вот. Хотя, вроде как, насколько известно, да, я, честно говоря, первый раз слышу об этой организации, но давайте просто посмотрим на результаты, которые они делают. Во-первых, чтобы оценить профессионально с точки зрения профессионального подхода
любой социологический опрос необходимо смотреть на выборку, да, ну, необходимо смотреть на то, как формировалась анкета, какие вопросы ставились, потому что один и тот же вопрос можно поставить под любым углом и получить совсем другой ответ, совсем другой смысл может быть этого ответа и подать его тоже по-другому. Я с 22 года не верю вообще ни в какую социологию, которая проводится на территории Украины, потому что считаю, что даже закрытая социология, которая заказывается тем же офисом президента и другими структурами, чтобы понимать более-менее ситуацию внутри страны, да, настроение общества, она тоже с огромной погрешностью делается, потому что многие люди боятся при социологических опросах, неважно, это тет-а-тет, это телефонные звонки, да, это какое-то другое анкетирование, неважно, люди боятся отвечать правду, боятся отвечать как на самом деле. Если им позвонят и спросят, а поддерживаете ли вы Зеленского и победу Украины? Ну, как вот человек может сказать, нет, не поддерживаю? А победа Украины в этом смысле будет обозначена там границами 91 года. А если вы поддерживаете, значит, вы готовы, как говорила Елена Зеленская, еще несколько лет воевать и терпеть всяческие лишения ради перемоги. Ну да, готовы, конечно. А ты попробуй скажи по-другому. Тебя сразу запишут в неблагонадежного гражданина и поставят на учет в той же структуре, которая, как вы сказали, держит определенный телеграм-канал. Вот, собственно говоря, люди это понимают. Для того, чтобы иметь инстинкт самосохранения, да, не нужно быть гением мысли, да, и отцом демократии. Необходимо просто понимать, за что тебя могут привлечь, за что не могут. Если за лайки и комментарии в соцсетях людям подозрения по 111 статье выписывали, то при социологическом опросе они будут отвечать так, как хочет услышать их тот социолог, который проводит этот опрос. Это в лучшем случае. Это я про закрытые опросы. Открытые же опросы могут вообще на коленке писаться, могут вообще не проводить никакое анкетирование. Эти анкеты можно составить с помощью 5 или 10 студентов, которые сядут за стол и ответят так, как надо для того или иного социологического центра, который публикует. В данном случае, когда мы видим социологический опрос, на котором генералиссимус не берет первое место и даже не второе, а берет четвертое, тут определенно торчат уши того, кто выдвигает Залужного на первое место и который стоит за скандалом между Залужным и Зеленским, который сейчас разгорается. В Британии... Вы думаете, разгорается? Да. Я думал, уже все как бы... Ну, не. Смотрите, Зеленский в интервью говорит, это политика, я не занимаюсь политикой. Ну и Залужный отполз, говорит, какие выборы, какие эти, все. Я там себе тихонечко работаю послом. Little discretion. Да, английский Залужного – это отдельная тема для обсуждения. Он просто гениален в своих высказываниях, но его английский вполне соответствует английскому Сибири. Если министр иностранных дел может также коряво выражаться на английском языке, то почему посол Украины в Великобритании себе не может этого позволить? Тут, в принципе, все очень симметрично, и да, они дополняют друг друга. Что касается этого скандала, я считаю, что он не закончился, и он никогда не заканчивался. То есть он волнообразный. Первый скандал был тогда, когда Залужный ушел в отставку, и тогда ему начали пророчить политическое будущее, его раскручивали и уже говорили, что под него готовится какой-то политический проект. Потом Залужного отправили работать в Британию, причем в структуре, которая подчиняется именно президенту, не просто кабинету министров, а международные отношения – это прерогатива президента, и подчиняется Залужный напрямую президенту. И по логике ни один дипломат не может, тем более, публично критиковать действия главы государства, либо главы своего ведомства. Тогда он не может работать в этом ведомстве. Но Залужный продолжает. При этом его никто не увольняет. При этом его высказывания тиражируют мировые СМИ. При этом Шпигель пишет, что это тот человек, которого Зеленский должен бояться. А это что говорит, Шпигель, другие СМИ? Это значит, что Залужного
готовят, в случае чего, на перехват власти те же самые структуры, которые стоят и за Зеленским. Это не какая-то другая структура, это даже не другая страна, это та же Британия готовит его. Если они предполагают, англосаксы умеют планировать и просчитывают различные шаги и ходы, они прекрасно понимают, если сейчас Трамп и его администрация очень сильно надавит на Зеленского, то Зеленский может поменять присягу и перевербоваться, и начать действовать, условно говоря, в парадигме другой структуры и другого государства. И на этот случай, помимо запугивания, помимо шантажа и подобных дел, существует еще зализный Валера, да, который в случае чего может взять и перехватить эту власть. Поэтому надувают рейтинг Залужного. Более того, вполне возможно пытаются спровоцировать Зеленского на увольнение Залужного, чтобы у того ручки были еще больше развязаны. И тогда великий полководец, да, находясь в Лондоне, будет оттуда вещать и рассказывать, как бездарно Зеленский и Сырский теряют вооруженные силы Украины, теряет позиции, и как бы он поступил по-другому. Но я хочу всем напомнить, уважаемые зрители, если вы думаете, что лучше Зеленского будет Залужный, Усик, Буданов, Гераскевич, друзья, вы хотите повторить ту же ошибку, которую повторили в 2019 году? Вас обманывают. Это одни и те же это разные стороны одной и той же медали. Эти люди, надо смотреть, на кого они ориентируются, потому что музыку заказывают не они. Они исключительно ее просто ретранслируют. Стоят за всем эти структуры, которые курируют и Залужного, и Зеленского, и Буданова, и Гераскевича, и остальных. Я уверен, что Гераскевич тоже вскоре станет политиком. Насколько долговечным, непонятно, но тем не менее. Потому что, в отличие от Усика, у него нет на что ссылаться, и его мир знает только по одному скандалу. Из Усика будут лепить? Я уверен, что да, будут пытаться. Более того, тот пранк, который неделю назад был, что Усик проговорился, что он готов быть президентом Украины. Главное, что ему Бог послал какой-то знак. Ну, вот, в принципе, отчетливый ответ, где находятся Усик и остальные. Усик, видите, как у него много претензий по поводу Украинской Православной Церкви. Ох, это претензии, Александр, не публичные. Это претензии, которые он высказал Навродскому, как будто Навродскому, да? Публично он ни одной претензии не высказал, и блаженнейшего митрополита Ануфрия он не поддержал. Ну, вы знаете, то, что сейчас происходит со святынями, конечно, это нечто. Помните, была история, что пропали мощи Ильи Муромца? Открыли пещеры, типа музей, все как положено. И интересно, что, это сообщает, да, Союз православных журналистов, говорит, показали, вот какие новшества ввел этот заповедник Киево-Печерская лавра. Значит, в пещерах Свято-Успенской Киево-Печерской лавры, где мощи преподобных заменили табличку с именами. Значит, если ранее святые были подписаны на церковно-славянском языке, то есть не на русском, не на украинском, на церковно-славянском, то теперь украинский язык. Например, вот преподобный Илья Муромец теперь подписан как Илья Муровец. Кроме того, на измененных табличках дни памяти, внимание, не по старому, а по новому стилю. То есть, и вот так, вот смотрите, вот так оно побудет, ну так оно и останется. И, собственно, да, там мало будут ходить к этому Илье Муромцу. Да, но когда пройдет какое-то время, сменятся там поколения, в общем, кто-то кому-то чего-то, и люди для себя как нечто новое откроют пещеры, мощи, ну, придут, а там уже, смотрите, и по-украински, и новый стиль. На будущее работают, смотрите как. Они уничтожают православие, причем делают это системно и делают по всем позициям. Они этим занимались еще до начала боевых действий. Если вообще посмотреть на раскол православной церкви, да, которая тянется с начала 90-х и в которых принимал участие Денисенко по причине того, что не стал патриархом московским и всея Руси, я хочу всем просто напомнить, что
Этот патриотизм появился у человека тогда, когда он проиграл выборы, он третьим был, да, то есть он не смог выиграть выборы на московский престол и на престол всея Руси. И тогда он обиделся и уехал в Украину и создал свой патриархат киевский. В 97 году этого человека церковь предала анафеме, отлучила. Это не помешало дальше действовать. Параллельно с этим в Украине работала Украинская православная церковь, да, Московского патриархата. Продолжала находиться, ну, как каноническая церковь, продолжала свою работу. Параллельно существовала структура, которую создал Филарет. Эта структура потихоньку, понемножку поддерживалась теми или иными политиками, которые приходили к власти и пытались создавать качели вокруг православия и разобщать украинцев и на этом поприще. И Ющенко, к примеру, да, он тогда поднял этот вопрос и пригласил даже Варфоломея, фонарского патриарха, который должен был признать Киевский патриархат. Но тогда Варфоломей отказался. Хоть ему, кстати, пообещали, и даже не пообещали, если не ошибаюсь, дали доктора наук исторических в Киевском национальном университете, и много чего пообещали. Он отказался. И вот уже после Майдана, да, когда пришел к власти Петр Алексеевич Порошенко, этот маховик запустился на полную. Да, насчет разделения, раскола православия. Все мы помним Томас, помним создание новой церкви ПЦУ, помним гонения на УПЦ, захваты храмов. И вот после 22 года, когда началась война, началась полная чертовщина и бесовщина уже. Потому что я хочу напомнить, есть такие Козыцкий, да, губернатор Львовской области, который бульдозером снес храм Украинской православной церкви. Я еще раз говорю, это в интернете все можно проверить. Бульдозером снес храм Украинской православной церкви. Последний храм на территории Львовской области, который был именно УПЦ. Дальше. Сколько мы видели захватов храмов, избиений прихожан, дальше нападок на священников, призывы нападать на священников с центральных телеканалов, телемарафона, когда Кошевой и Пикалов призывали публично физически нападать на священников Украинской православной церкви. После этого, кстати, было осуществлено нападение, потом уголовные дела. Потом митрополит-настоятель Киевской Печерской лавры Павел оказался в застенках. Потом блаженнейшего митрополита Ануфрия лишили гражданства под предлогом, что у него российское гражданство. Потом, значит, митрополита Арсения, благо сейчас под домашний арест отпустили, но задержали человека с больным сердцем, да, держали его в застенках, не давали ему лечения. Человек в очень тяжелом состоянии находится. Захватили лавру, вот, начали жарить там вареники, лепить этот Клопотенко в трапезном соборе. Сильно буквально парень понял, что значит трапезный собор. Начал там вареники лепить. В другом соборе лавры начали танцы проводить, хороводы водить, музыку включать, кино показывать. Так вот у меня возникает вопрос, когда они захватили еще пещеры начали переименовывать. Это из-за того, что они так сильно веруют и поклоняются Илье Муромцу? Или для того, чтобы полностью уничтожить православие внутри Украины и разделить украинцев по этому признаку? Я так скажу, Господь все видит. И, как неоднократно говорил блаженнейший митрополит Ануфрий, что православная вера, она именно в гонениях укрепляется. И православные люди только усиливают свою веру и получают дополнительное благословение и силу от Господа Бога. Не надо этого бояться, это все закончится. Не может какая-то власть какого-то государства победить Слово Божие и вообще Господа. И я так скажу еще один момент насчет Ильи Муромца и других великих святых нашей земли. Они в этих пещерах сколько находятся? Около 1000 лет, там 800, давно не был, да, вот свыше 800 лет. И еще столько же будут лежать. И никакие там временные власти, а в режиме вообще истории это мгновение, не смогут ни переименовать, ни сломить эту историю, ни сломить тем более дух православия и святость этих мест. Лавра восстановится, пещеры восстановятся, монахи туда вернутся. Вспомните мои слова, так оно и будет. Потому что Господь видит и Господь справедлив. А те, которые устраивают гонения на церковь, они выступают против Господа, да, против Иисуса Христа. А если они против Бога, то на чьей они стороне? Вот и все.
Да, друзья, всем большое спасибо, что посмотрели этот выпуск. Александр, благодарю за время и мысли. Спасибо. Друзья, поставьте лайк, не забудьте. Напишите в комментариях, с чем согласны, с чем не согласны. Выскажите свою точку зрения. Самое главное, берегите себя и друг друга. Добра и света.